Всем привет, доброго времени. У нас белый Passat и с правой, то есть с водительской, с левой, с водительской стороны шум в подвеске. Смотрите, как его можно найти. Ну-ка, подержите здесь, Саш. Шатаем машину вот так вот вправо-влево. Шума нету. Давим. Качаем. Шума тоже нету. Берем за колесо. Ух, грязь, грязь, грязь. Сейчас я перчатки, тряпку возьму. Что-нибудь, чтобы посчитать. Шатаем за колесо. Колесо не болтается. Все прекрасно, все замечательно. Если вот в таких положениях ничего явного не нашлось, то отправляемся вниз. Давайте мне телефон. И лезем в яму. Ну смотрите, мы внизу и проводим визуальный осмотр подвески, где что может стучать, где что может тарахтеть. Ну что у нас может тарахтеть? У нас могут тарахтеть сайлент-блоки, передний, задний, но в данном случае задний сайлент-блок стоит на месте, передний вроде тоже не шевелится. Затем может стучать стабилизатор, как здесь, вот как вот в этом месте, так и вот в этом месте. То есть вот они такие вот места. Может стучать рулевой наконечник, но он не стучит. Рейка тоже не стучит. Защита прикручена. Саму рейку смотрим. Сама рейка не болтается. Стабилизатор вроде не болтается. Здесь, ну, чуть-чуть есть, болтается, но стучать он не будет. Теперь пробуем рычаг поболтать. Рычаг стандартно ходит на резинке. Вот, теперь толкаем машину вперед-назад. А ну-ка, дядь Саш. Не, давайте вперед, а то сзади упирается. Не, на скорости надо. Вперед толкайте ее на скорости. То она сзади упирается, у меня там шлакоблок. Ну так тоже особо нечему стучать. Да, ладно, все, хватит, дядь Саш. Нашел? Нет, не нашел. Сейчас будем искать. Продолжать. Так, а дайте ко мне монтировочку. Будем проверять шаровую. Ага. Ну, берем в руки монтировку и проверяем шаровую. Вот так вот подставляем и смотрим. Ну, шаровая живая. Да, так сильно не болтается. Теперь смотрим это. Сравниваем просто ради интереса спортивного. Это ходит точно так же. Теперь сам рычаг хочу проверить. Ну, рычаг гуляет, но он не достает. Это стандартный его ход на резинке. Он не порванный, он целый. Так, ну что у нас может быть? Пружина гуляет, там ходит, бродит, как хочет. Сейчас поддомкратим, попробуем посмотреть, в чем там дело может быть. Интересный такой шум, конечно. Очень интересный. И непонятный, откуда он идет, самое что-то интересное. Стойка прикручена, все закручено. Где гремит?
Непонятно. Ладно, будем домкрасить, смотреть. Вот так вот. Все? Да. Короче, давайте его сюда. Сейчас я покажу людям, что происходит. Короче, песня здесь такая. Вот она ходит на рулевой тяге, вот на этой. Вот там вот в самой рейке. И отсюда вся вот эта вот... Дребедей. Да. Все это дребезжание вот здесь вот в тяге. Причем вверх-вниз она не болтается. А дайте ту коротенькую, которую... Тягу? Да. Вот она, рулевая тяга. Вот она вкручивается в рейку. И вот на этом шарике она туда-сюда вот так вот играет и стучит на кочках. Вот. Сейчас мы открутим колесо. Ну, машину надо поддомкратить получше. Открутить колесо. И вот через эту щелочку будем пытаться ее поменять. Вот. Сейчас я ее поддомкрачу, поставлю получше, чтобы она не упала. И будем производить замену этой речки, тяги.